Продавец – это лицо компании. Успешный продавец – это генератор роста бизнеса. Я знаю, что самое важное в продавце – его способность оказывать влияние. К его мнению должны прислушиваться, его рекомендации – ценить, а сообщение должно попадать в цель. Одно для меня бесспорно – без умения влиять успешного продавца нет. Разбирается в наших проблемах. Убедительно говорит – и уверен в своих словах. Понимает, как клиент принимает решение. Тщательно готовится. Предвидит ситуацию. Лучший влияет! Успешный продавец умеет не просто обслуживать клиента, он активно заботится о нем. Именно это отличает лучших продавцов от обычных. Часто, когда наблюдаешь за высококлассной продажей, удивляешься, насколько продавец может предугадать твои желания и в результате предлагает именно то, что нужно тебе и твоему бизнесу. Говорит с нами на одном языке, понимает специфику нашего бизнеса, превышает ожидания в сервисе, находит решение, понимает суть потребности, эффективно решает проблемы, активно заботится. Продавца без ориентации на результат нет. Для рядового бухгалтера излишняя инициативность вредна, но финансовый менеджер без нее не достигнет успеха. На нашем рынке рассчитывать, что клиент приедет сам, осуществит сделку, преодолеет все внутренние и внешние препятствия – нелепо. Видит цель и не замечает препятствий – вот настоящий продавец. Не останавливается, настойчиво хочет заключить сделку. Ты его в дверь, а он в окно. Всегда стремится достичь большего. Использует любую возможность энергичный. Ориентирован на достижение. Я уверена, что не бывает хорошего продавца без концептуального мышления. Продавца, который способен увидеть решение, предложить его, но донести его доходчивым языком. Четко, простыми словами рассказать клиенту о той ценности, которая принесет решение его бизнесу. Это виртуозное мастерство. Не бывает людей, которые не совершают ошибки. Каждый из нас когда-либо сделал ошибки. Вопрос не в этом. Вопрос в том, что мы делаем с тем опытом, который мы извлекаем. Умеем ли мы анализировать, понимать, делать выводы? Умеем ли мы использовать этот багаж знаний? Я уверена, что настоящий продавец делает это блестяще. Профессиональный рост всегда вызывает уважение. Умеет сложно объяснить простыми словами. Извлекает пользу из каждого контакта с клиентом. Практичный. Прогнозирует возможные препятствия. Анализирует. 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 Я не представляю себе хорошего продавца без умения строить отношения. Для меня это интересная личность, интересный собеседник. Когда в человеке чувствуется глубина, когда у человека хорошее чувство юмора, его как минимум приятно снова увидеть даже на официальной встрече. Кстати, именно у таких продавцов много контактов в бизнес-среде, их рекомендуют, им легко завязать новое знакомство. Всегда приятно общаться с умным и образованным человеком. Яркая личность, с ним всегда интересно общаться. Поддерживает дружеские отношения. Расширяет сеть контактов. Лучший строит отношения. Выбирает быть сильным и успешным. Хочет совершенствоваться, знает свои сильные стороны. Развивается! Каждый успешный продавец уникален. Почерк, талант, и, как сейчас говорит харизма у каждого своя. Но есть научно доказанный факт. У всех успешных продавцов есть общий набор качеств. Влияние, забота, отношения, аналитика, достижения. И наоборот, у слабых продавцов этого полного набора качеств нет. Развивать в себе все качества или не все, вопрос исключительно личного выбора. Но я точно знаю. Принять решение о том, кем быть в этой жизни, можно и в 5 лет, и в 18, и в 40. И когда выбираешь свободно, это радость, это вкус победы, это любовь к себе, одним словом, успех.